мужчину на пороге твоей жизни уже сейчас. Давай посмотрим. И на пороге ли он? Давай посмотрим. Что за принц вообще там в ближайшее время объявится у тебя или не объявится? Слушай, смотри, объявится, но мужик будет, сука, очень азартный, имею в виду, или он уже есть, либо вот он уже на пороге твоей судьбы, и ты знаешь, мужчина, который принесет тебе несчастье, одни беды, понимаешь, несчастье, сплошные беды. Такого мужика нужно просто, понимаешь, волосы назад, такого мужчины нужно будет бежать, имею в виду, если ты увидишь в нем проблески вот этого азарта, любит ставить, знаешь, там, играть в казино, там, или еще какие-то такие моментики, сразу посылай его в пизду. Потому что этот мужик выживет из-за ними тебя изнутри. Потому что это не урок, потому что впереди, с таким мужчиной, если ты останешься, ничего хорошего, моя девочка, не будет. Поэтому, если у тебя такой пиздюк есть сейчас, на данный момент, прям сразу посылай его в пизду, блокируй и шли его куда подальше. А если он только намечается, даже не связывайся с этим пидорасом.